Продолжаем заготовку щитов для портала камина. Все идет по старому сценарию, используем те же станки. Режем доску в длину, затем разрезаем в ширину, фугуем и рейсмусуем. Единственное отличие – более короткая длина заготовок. А вот на этом этапе будут небольшие изменения. Для прифуговки отдельных деталей мы будем использовать кромкофуговальный станок. Это один из самых надежных способов получить ровную боковую часть доски. Заготовка верхней балкой прижимается к поверхности рабочего стола. Затем запускаем электродвигатель шпинделя и включаем подачу. С помощью редуктора трос тянет суппорт вдоль направляющих. Фреза снимает заданную толщину материала. Разжимаем балку и меняем заготовку. Повторяем операцию в том же порядке. Меняется только направление движения суппорта. Таким образом, последовательно фугуем все заготовки. Дальше стандартная процедура склеивания делянок в щит. На широком фуговальном станке выравниваем нижнюю часть щита. Затем на таком же широком рейсмусовом станке задаем нужную толщину. Форматно-раскроечным станком обрезаем щиты по периметру. Укрепляем щит на нашем новом станке с числовым программным управлением. Это будет для него боевое крещение, так как и время обработки, и нагрузка здесь будут более-менее серьезными. Один из щитов обрабатывается на новом станке, а другой на станке, который мы покупали значительно раньше. Обрабатывающий центр делает резной наличник. Черновая обработка завершена. Прошла ночь, и резные панели к порталу практически готовы. Делаем центральную панель, непосредственно в которую будет вставлен электрокамин. Фрезером образовываем 2-миллиметровую фаску. Она нужна для того, чтобы сделать температурный шов. Для соединения деталей используем присадочный фрезер Мафель. В качестве вставного шипа используем шканты.
Для сборки периметра хорошо подходят трубчатые струбцины Бесси. Проверяем диагональ и убеждаемся, что у нас получился правильный прямоугольник. Пилу на форматно-раскроечном станке наклоняем на 14 градусов. Нам нужно подрезать на такой угол боковые грани наших панелей. Портал будет угловым, потому и соединение мы делаем не под прямым углом. На те же 14 градусов подрезаем и боковые панели. На присадочнике также устанавливаем угол 14 градусов и сверлим отверстие. Используем те же самые шканты. Чтобы придать конструкции жесткость, внутри устанавливаем доску. Крепим ее саморезами. На этом вторая часть заканчивается. Кому понравилось, ставьте лайк. Кто не подписан, подписывайтесь. Будет много интересного. До свидания.